Мы сегодня открываем. 15 октября футбольный центр Барса, ровно за полгода, когда это пообещали. И 15 апреля в этом году, когда мы сказали, что тут будет современный европейского уровня футбольный центр для детей, и то, что здесь будет заниматься тысяча детей возрастом от 6 до 15 лет, но ну, никто не верил. Також дозвольте з нагоди відкриття від професіональної футбольної ліги вручити цей кубок футбольному центру Барса на майбутні перемоги не тільки в дитячому, але й в професіональному футболі. Мы всех приглашаем на поле, проходите. Сумщина разбила футбольное окно Европы. Мы не то, что разбили окно, мы туда уже протоптали дорожку. То, что сегодня вы видите флаги, которые здесь висят, это флаги футбольных клубов, с которыми мы уже имеем договоренности. Прежде всего это «Динамо Киев», «Шахтер Донецк», «Металлист Харьков» – это украинские клубы. «ЦСКА Москва» – это российский клуб. «Брюги» – Бельгия, «Барселона» и седьмой клуб – это «Челси», это «Англия». С хозяевами этих клубов я договорился о том, что они будут проводить селекцию наших ребят. И самые талантливые ребята уже могут играть в этих клубах. Это центр, Является коммунальным, и на вопрос э, великих людей из футбола спрашивают э, Юрий Павлович, зачем вам это надо? Я всем отвечаю: мы это все делаем для детей, и для того чтобы детвора, вот начиная отсюда, тысяча детей с 6 до 15 лет, смогли иметь шанс попадать в футбол. И это будет э, целая сеть футбольных центров по области в общей сложности будет в 2013-2014 году 5000 человек заниматься детским футболом. Две цели. Первое – это, конечно же, развить футбол, дать возможность ребятам участвовать и играть в европейских клубах. Ну и, конечно же, это здоровый способ жизни. Наша цель, чтобы ребят забрать с улиц, чтобы было вот такое огромное количество Ребят занимались футболом. Молодцы, ребят, давай. Всем еще раз. Чемпионы. Наши аплодисменты. Начинается финал Кубка губернатора среди юношей 1999 года.